свои заработанные кровью и спермой деньги пребывают в великом унынии, ибо Господь с поколением праведников! Аллилуйя! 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 И, ну а дальше художественная декламация. Я, я, стихов писать не умею, что поломался бы микрофон, не сработает еще, да? что книжка, и она упала не случайно. Я ее бросил в качестве символа своего презрения к вредным вещам. А сейчас я вам немного художественной декламации почитаю. Ну, если, конечно, те наркотики, которые я употребил сегодня, они все легальные. легальные, продаются во всех магазинах, киосках, сегодня у нас вечера анархии вот если я если буду сбиваться то я думаю вы будете меня поправлять я думаю многие уже этот текст знают и слышали много раз художественная ну, рекламация мой любимый поэт Андрей Родионов меня разбудил человек в форме похожий на участкового скоро у вас Дача, корма, извольте пройти столовую. Что за столовая, командир? Где я сейчас нахожусь? Вы на подлете к звезде Альтаир. Одевайтесь, а не то рассержусь.